Advansse Ucraïna, advansse какие могут быть выборы, если можно туда, собственно говоря, и не ходить. Они уже скажут, как это было 11 числа, в 3 часа дня 70% явка. Это как потрясающе просто было. 70% явка. Ну ничего, подождем сегодня, наверное, в 3 часа будет 100% явка. Поэтому я не думаю, что там будет особая ажиотаж. А если говорить о поддержке тех, кто остался на Донбассе, вот поддержки ДНР, вы говорили, что на флаге, на празднование дня флага ДНР? 320 человек. человек. Ну, где-то около этого, да. Но вот, о чем может идти речь, какая может быть поддержка, если уже даже празднества, которые они там все-таки устраивают, уже не... Э, не не вызывают какого-то ажиотажа и поддержки. Вы знаете, я когда вообще приехала в Донецк, у меня такое впечатление, что люди, которые там остались, и вот господа, которые там ходят, они живут вообще в других параллельных реальностях. То есть люди смирились уже, потому что сделать ничего не могут, что люди с автоматами ходят, но тем не менее люди а, продолжают жить жизнью, расплачиваться украинскими деньгами, ходить в магазины, покупать украинские продукты, если есть, если есть Покажем, что мы, братья, козацько.